Takes the pain. Nothing takes the pain. I feel for you. Nothing left to. You. У стосунках не намагайся бути кимось іншим. Будь собою. Машоня, у мене для тебе сюрприз. Це доказ мого кохання до тебе. Ну все, до вечора. Угу. Давай, цілуй. Пока. Все, готово. Шты, да ты я не понял ушел. что такое да, Плосить, я да не могу спокойно да а ну и нехай. Така гарна. Такі красиві локони. Від природи такі. Такі довгі та густі вії. Ага. Стасіння ні, ти заскіла сіпти. А губи. Раніше я була натуральною русою. <гум> ну добре, мені вже час. Я позвоню. Боже. Hey, Привіт! Натуральна і фленка, розове платінце, тобі. Я ж без макіяжу. Розової тусильки, сумочка, собачка та захопляє з перемен. Купіла красні пачку. Привіт! Мене звуть Макс. Я той, хто монтує і знімає передачу під літуха. Поговоримо про нашого ведучого Діму Козачка. Так от, він занадто багато лажає і викаблучується. Ось лише подивіться. Пощитає. О, ЗНО і, і, ну, і що? Ну й зно нова? та й здали, й все. Конь, чи ні епілятори, діпілятори, ревербіратори. Це вже занадто, Діма. Ти перетнув межу. Ми засилаємо тебе в російський ліс. Там ти будеш змушений виживати. Там ти будеш виживати до тих пір, поки не знайдеш свій улюблений мікрофон. До речі, ти там будеш змушений розмовляти російською мовою, бо то Росія. Діма, покажи, на що ти здатен. Итак, похоже, я оказался вдали от цивилизации, без каких-либо связей с окружающим миром, в середине дикой природы. Я покажу вам, как найти дорогу, как найти людей и как выжить. Оставайтесь со мной. Я бы посоветовал вам найти довольно длинную и прочную палку, как вот эта вот, и просто уже пусть ваше воображение позволит вам сделать с ней то, чего вы хотите. взвешивайте дважды что вы несете с собой вам не нужно с собой иметь никакой лишний груз в личинках очень много протеинов то есть я бы вам посоветовал если вы найдете личинок немедленно их есть но эти личинки выглядят не очень аппетитно поэтому я продолжу поиск Я не знаю, сколько прошло уже времени, но я точно знаю, что меня мучает ужасная жажда. И как многим из вас известно, в условиях дикой природы без воды человек может протянуть максимум три дня. Поэтому во что бы то ни стало, мне нужно найти источник воды. И похоже мы с этим заданием справились. У себя гораздо лучше Ты, пусть он со мною. Себя у меня внутри, школа выживания спецназа была ненадежной штукой и их советы по обустройству жилья не очень мне помогли но все же я пережил эту ночь и теперь мне нужно найти пищу. И вот еще одна замечательная находка. Коровьи экскременты. Это дает мне подсказку, что, возможно, где-то неподалеку есть либо дикие быки, или все же цивилизация. Давайте отправимся смотреть. Я слышу звуки, которые издает дикий орел. Это может значить только одно. Рядом есть пища. Поэтому прицельтесь хорошенько, занесите руку и бросайте. Одной из основных потребностей человека в условиях дикой природы является, конечно же, гигиена. Поэтому я сейчас начну рыть туалет. Так, я закончил обустраивать туалет, и сейчас самое время перейти к основной задаче. Даже не его спрятали. Для того чтобы в таких условиях не сойти с ума... Я советую всем заниматься спортом и держать себя в форме. Это также поможет вам защитить себя при атаке диких зверей. Вон в тех кустах. Там его точно нету. Нашел! Дорогой мой!